была проблема с глушителем, потому что глушитель в таком ужасном состоянии. Что мы сделали? Катализатор был вырезан, приварили новую гофру сюда, поставили такой резонатор за 1500 рублей и вставили трубку. Теперь как бы машина работает намного тише. Вот. Осталось поменять банку. Она сейчас вот приедет. И будет все четко. Так что, если у вас будет машина, сильно не расстраивайтесь. Цена вопроса была 3500 рублей. Замена гофры, установка этой банки. Вот. Как-то так.